Так, у нас... Стружки, короче, море. Просто кусков металла, просто море. Просто фу. Жесть. Масло черное. Я проехал, ну сколько? 1000 километров я проехал. Масло просто черное. Первая пробка была. Так, это первая пробка была. А вот тут вторая. Сейчас надо еще с нее слить, потому что у него, ну сколько это, на 17 тоже. О, откуда масло взялось? Все в масле, блядь. Все кругом в масле. Надо, вот так надо свесить. Ну я не знаю, но я слил, но может быть грамм 300, блядь. Куда эта хуйня остальные 300 грамм масла делала, я, блядь, не понимаю. Типа, сколько там, 700 вроде должно быть. А я слил, ну, грамм 300, блядь. Может, 400. Короче. И главное, что она не дымела. Ну, типа... Непонятно. Так, ладно, начнем с поршневой. Так, болты с поршневой надо бы в отдельную коробочку. Так, отдельная коробочка, болты.
Поршневой. Угу. Нижний не закрученный. Классно. Крышка как крышка. Натяжитель цепи где-то, блядь, сбоку находится от цепи. Классно. Ладно. Похуй. Эти сливные сюда. Так. Здесь на 12. Снимаем постельку. С ней все хорошо, я новый ставил, поэтому что ей будет. Распределочек. Переопушка. Так, что? Снимаем голову. Понял прикола? Я что-то понял, что я нихуя не понял. Чё она застряла?
какого, блядь, перепугу она там застряла. Ах, это можно не снимать. Ладно. Чего, блядь? Как это, блядь? Что? Что, блядь, за хуйня? Оно и пружинит теперь, блядь, зараза. Оно, короче, уперлось вот на вот эти две шпильки, и на них висит. Что, они не слазят? Гладенькие, гладенькие. Что-то. Ну, нормальная резьба все равно, ничего страшного. Пока, блядь, нет, пиздишь, ничего не произойдет. Ну, заливала меня мопед, конечно, конкретно. Смесь очень плохая была. Нагара миллион. Нагара миллион. Что-то ковыряться хочется. Ладно. Окей. Что с этой хуйней тоже случилось? Господи, ебаная цепь. Гильза в отличном состоянии. С ней все ок. На поршне новых прихватов не обнаружено. Поршневую я ставил не новую, уже поезженную. На ней были прихваты, вот эти прихваты на ней только и остались. Новых прихватов нету. Я прихватов не сделал. Вот. Это очень хорошо. Хотя откуда прихваты с такой богатой смесью? Алло, какие прихваты? Так, что я вообще полез сюда, потому что мне надо поменять коленвал. Так, снимаем поршень аккуратненько. Колечко. Второе можно не доставать. Достаешь одно. Дай мне палец.
датчик вышел и шайка вместе с ним. Направляющая выпала. Так, хорошо. Выработки на пальце нету. Хорошо, так. Ну вот получается раз прихватик, который был, и вот этот. И все. То есть новых прихватиков нету. Все, огонь. Так. Так, стартер тоже пока нам не нужен. Выгоняем его отсюда. Так, надо поубирать лишние запчасти. Ебать, у меня пол натяжителя сгрызло. А я думаю, откуда у меня столько, короче, опилок. Вон сверху, пол натяжителя тупо съела. Прикольно, что сказать. Охуеть. Что сказать? Охуеть, кричали гости. Это прикол, ладно, с этим будем разбираться попозже. Так, берем съемничек. Чикс. Так, сначала надо включить гайку. Гайки у них на 18 здесь. Чикс. Ага, на 19. Ошибочка. Так. Во-первых, цепь. Вот так аккуратненько пусть полежит. Во-вторых, заблокировать шатун. Дискотека какая-то. А что такое? Что съемка проходит? Блядь, здесь на 17. Что за логика? Так, на 20, на 22. Сильно затянулся. Так, цепь мне еще пригодится. Цепь главное не испортить.
масле, все в грязи, блядь. Так, все хорошо. Давай-ка ты отсюда слезешь, пожалуйста, а? Угу. Вытянул еще больше. Молодец, Витя. Есть. Шайбочка. Так, все, съемник свое дело сделал. Может гулять свободно. Так, шайбочку сюда, магнит. Нам не нужен вот так, чикс. Бать, там с мотора натекло уже. Ну, под мотором, точнее, натекло с мотора. Вот такой, короче, щуп с датчиком. Ну, что-то он так себе, что-то с него масло вечно льется. Такое что-то. Так, хорошо. На 8. Покинул чат, поехали дальше. Так, и пока отложим, разберем вариаторную часть. Потом будет не так удобно просто.
Напоминаю, я полез сюда менять коленвал. Поэтому мне пофиг на шатун, на все пофиг. Листья понападывали. Видно, что в лесу катался человек с вами. Там тоже не надо. Сцепление откручивать, не откручивать, ну, чтобы легче было с ними. Все равно все это сейчас надо будет мыть и так далее. Продолжаем. У нас на 10, один винтик остался. Еще 2 на 8 снизу. Вот 2 на 8. Так, т-т-т. Ничего тут нету, не на что смотреть. Просто грязный кусок мотора. Так. Вот эту всю штуку сейчас раскрутить. Вот это будет номер. Плюс прикол в чем, что здесь... сейчас будет интересно. Так, клинок давай. Так, сейчас будет интересно. Даже мне интересно самому, как я это буду сейчас откручивать. Потому что я в душе не ебу. Как его открутить правильно. Можно на самом деле сейчас испортить головку, насколько это на 22. Сделать мне просто пропилы, чтобы она остановилась, и просто открутить. Но головку портить просто так я не хочу. У меня есть такой ключ. Вот так вот делает. В принципе, если нормально ударить, он пойдет. Или не пойдет, не знаю. Зубила всему голова. Зубила всему голова.
давай, блядь, откручивайся, ёб твою мать, сколько там этой резьбы, блядь, казалось, 300 лет крутится, эта хуйня уже, блядь. Уже есть. Так, теперь важно снять обгонку, чтобы она не развалилась. Это прям важно. Так. Шестеренка сюда же. Так, понял. Нет, лишь обычная резьба. Походу наоборот резьба все-таки. Блять, как его крутить? Ебать. Сначала я не понял, а потом как понял. Так, откручиваем дальше на 8. Сам маслонасос я откручивать не буду. Надобности в этом мне в принципе нету. Так, раз, два, все. Больше болтика не вижу. Отдай половинку. Прикольно. 1000 км отъездил подшипником торба. Классно, классно. Так. Теперь самое интересное. Тут есть звездочка с этой стороны, которая запрессовывалась туда. Ну как, она сама себя запрессовала. Так, я гайку с вариатора делал. Бля, цепь упала.
нормально. Странно. Вообще меня коленвал, потому что у меня вот раз, два разбитые шпонки, короче. Вот так вот. Дальше все это мыть, отмывать, собирать. Короче, работы море.